Всем привет! Меня зовут Евгений. Сегодня мы затестируем новую линзу от компании InfoLight. Называется InfoLight A1. Я уже делал предварительно обзор на данную линзу месяца три назад, как раз на майских праздниках. Ссылочку оставлю вот здесь. Но сегодня мы попробуем сделать все-таки уличные тесты уже. Замеры и все остальное я пробегусь, конечно, сейчас. Ну, как бы Основное сегодня видео будет у нас на улице, поэтому приступим. Итак, несмотря на то, что сегодня вечер воскресенье, ну попробуем сделать контент для вас, господа. А, да, да, давайте померяем люксметром, раз я уже сюда прицелился. Так, выдает она после 10 минут прогрева ближний свет. Около девяти тысяч люксов. В пике, Около девяти. Так, дальний свет. Дальний свет у нас двухчиповая линза выдает 10600. очень и очень неплохо. Линза у нас идет э, под гайку, то есть она универсальная. Э, ее можно разобрать, ее можно разобрать, открутить вот этот вот хвост и, соответственно, у нее посадочное место как Hello 3. То есть ее можно и на шпильке садить, и э, под гайку. То есть это очень удобно. То есть она универсальная. В комплекте, значит, у нас идет набор колечек, резиночек, все как обычно. На самой линзе, давайте ее рассмотрим поближе, у нас имеется кулер достаточно вменяемый, большой, снизу. Радиатор тоже такой интересный, достаточно много ребер. Ну, увесистая линза, все-таки это 3 дюйма под гайку. То есть до этого момента я тестировал линзы только 2.5 и 2.8 там. Те же там Санви были, я не помню, как там модель там называлась, но они около 5-6 там давали, что-то такое. Это вот 9 выдает, 1000 люксов. Внешний драйвер, это даже плюс, я считаю, пришел к этому вот после недавнего случая. Ну, конечно, драйвер такой. Я не знаю, там вообще внутри что-то есть или нет. Я что-то не обратил на это раньше внимания. Ну, реально он очень легкий. Я даже не знаю, сколько он весит. Надо себе все-таки весы какие-то приобрести. И тестировать все такие штуки еще на массу. Вот. Ну, в общем-то, светит оно неплохо. Давайте посмотрим, как это на стене у нас. Широкое горячее пятно. Более-менее по высоте у нас. То есть пол стены даже больше освещает. Но линза греется, вот я ее сейчас взял в руку, линза греется прилично. Итак, в гараже у нас 30 градусов. Меряем радиатор спустя 15 минут. 47, 53. Хвостовичок. Вот, хвостовик у нас тут нагрелся 70. Ну так, жарит она прилично конечно вот здесь где кулер снизу вот там конечно не сильно ну около 40 вот 45 чуть дальше вот здесь как-то удачнее попасть ну короче вот она 70 градусов здесь легко разогревается это открытое пространство мне даже интересно до скольки она может нагреться так, спустя 15 минут давайте проверим все-таки ее освещенность, потому что греется она прилично. Интересно, насколько сильно она по яркости просаживается. Ну, держится около 9. Около 9 тысяч люксов. Я думаю, в закрытой фаре она будет себя проявлять еще Хуже. но в целом яркость очень достойная то есть в форм в таком под гайку это очень приличная яркость так в общем сейчас выходим на улицу посмотрим как она светит так забыл померить только выключил а забыл померить ее драйвер сколько нагрелся ну драйвер у нас нагрелся 48 почти 50 градусов а вот здесь хвостовичок у нас вот 73 было 75 диоды у нас уже знакомые 70 70 только здесь вот я g15 недавно смотрел там подобные диоды только на 8 кристаллов здесь у нас на 6 на дальнем я не помню там но конструкция очень похожа как g15 линза такая же конструкция, то есть у нас отражатель дальнего света, он в верхней части. И что мы тут видим? Мы видим плату небольшую. Так, что-то у нас там железка какая-то выпала. Ладно. Женя, проснись. Вечер в воскресенье. Драйвер у нас вон лежит. Насмотрелся на G15. Спустился в нижний ряд подключил линзу так и смотрим сейчас попробуем конечно наверное ничего фиксировать сейчас не буду что-то как-то неудобно одной рукой это делать ну давайте попробуем Оп, носом все блокировка автофокуса и экспозиции ну, смотрим, значит, по обочине у нас свет вот так. В принципе, ширины хватает. Метра, я не знаю, если навести туда вдаль, от машины метра два будет. Странно просто, по люкс-метру, вот реально, вот выдает 9000 люксов, да? Ну, по глазам, на глаза я бы не сказал, что здесь мега свет. Это очень странно. Я, я ожидал большего, честно. Видимо, потому что в точке ярко. Но в целом все это распределение хорошее. То есть нету такого, что какое-то яркое пятно там. То есть до конца видно хорошо. В целом мне нравится, как ложится свет. С учетом того, что это линза под гайку. Я же говорю, отличить разницу даже в 3000 люкса очень сложно. Там, где 6, там где 9, там где 12. Но в целом светит неплохо. То есть мне нравится. Так, подведем итоги данного теста сегодняшнего. В целом линза мне понравилась. То есть она выполнена довольно ну, качественно, все так сделано добротно, скажем. Э -э, по свету, собственно, то, что основное. Ожидал большего, скажу прямо. Почему-то прибор именно, видимо, вот в пике, да, это максимум. Ну, как я уже убедился, главное это светораспределение, то есть э, как свет ложится на дороге. То есть любые настенные тесты там некоторые на потолок меряют там на шкафы, на какие-то там полочки там нет. Вот именно на дороге, вот с высоты примерно 70 сантиметров, то есть ну средняя высота фар э, над дорогой, вот это вот самый правильный тест и глазами. Надо смотреть глазами. То есть свет белый, где-то пять с половиной по моим ощущениям. Ложится он неплохо, то есть особо придраться к нему нечему. В конце светотеневой границы, там где светотеневая граница, там тоже нету особо красноты никакой, никаких особых изъянов нету. Почему-то мне показалось, что она не сильно яркая. Ну я не знаю. С чем это связано? То есть реально ожидал 9000 люксов, я ожидал там будет свет гораздо лучше. Почему так светит, я не могу понять. Ну, то есть вот, глаза э, воспринимают это все как-то по-своему. В общем, линза неплохая, на нее должна быть неплохая цена, я еще не смотрел. Это у нас еще раз InfoLight A1. Кому понравилось видео, ставьте палец вверх. Подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Всем пока.